где мы побывали сегодня э, утром, э, я убедился в том, что э, все это место очень хорошо э, соответствует э, правилам и требованиям мимо по проведению водно-моторных соревнований. И э, я побывал в Тернополе также 25 лет назад. Кое-что даже помню из этих, этих времен, даже когда мы были в парке и на берегу. В то время мы находились с лодками немножко в другом месте, подальше на по берегу. Но и, и, кроме того, я имею информацию от участников э, Тернополя, которые участвовали в Тернополе в прошлом году. И э, уже тогда они говорили и поблагодарили э, организаторов за очень хорошее принятие, за очень хорошее приготовление места для соревнований. Сегодня мы обсудили только маленькие изменения, которые в принципе можно и не делать, но, но, но будет лучше для людей, например, финишная линия будет около острова, чтобы для людей было удобнее мерить скорость и немножко там для безопасности и немножко парки лодки будут расположены по-другому. И, и, и также, также э, в прошлом году не участвовали э, лодки, которые едут на метаноле, а в этом году, значит, в классе F500 э, нужно организовать э, заправку метанола и такие маленькие технические добавления сравнить с э, прошлым годом. Но, но целиком все это было очень разумно продумано. И сейчас, конечно, весна, и в течение остальное время там немножко можно будет, будет сделать. Но в принципе мы планировали вместе. То есть вы уже планировали раньше, мы представили эти... Это, это все очень хорошо соответствует всем требованиям и правилам. Благодарю.